Марусик, ты чего здесь сидишь на полу? А, Мыр? Что маленький мальчик на полу сидит, пригорюнился? На улицу, что ли, ты просишься? На улице такая погода плохая, я тебя уверяю. Всего +2. Ветер ужасный. Ты мне не веришь? Вон как аж слышно, как он дует. И маленько опять подрался, сегодня пришел. Вон видно даже вот тут вот. Вот подрался. Не ходи на улицу, погода плохая. Я тебе могу доказать. Вот, Мэр, посмотри на это. Вот на это чудо с грязными лапами, которое даже на полу не хочет сидеть. Да, Марта? А чего это ты забралась-то на диван? Мэр так на полу сидит, ты так на диване. А, Марта? Погода ужасная. Вроде бы и солнце, но только так кажется на первый взгляд, а на самом деле холодный ветер. Огород у нас растет, но растет. Некоторые помидоры растут совсем большие уже. Так что сидите все дома. Марусик, айда на диванчик. Айда, милый мальчик, айда. Айда, не ходи гулять, отдохни. Вон, Марта, а то займет твой диван. Ложись. Вот, ложись, ложись. Она хитрая тут, заняла твою позицию. Вот. Скромненько с краю, да, ты ляжешь. Марта, а лапы ты кто будет протирать? Перед тем, как в постель ложиться. Да еще и на Мыркину. А, Марта? Ой, глаза закрываются. Марта, кажется, ветра ты боишься, да? Сильно тоже. Сильный ветер, все качает. Ух, как страшно. Все. Глаза у Марты закрываются. А Мыр гулять собрался. Мыр тоже спи вместе с ней. За компанию.